Доброго вам здоровья, уважаемые желтоуцы. Прослушайте спортивную информацию. 21 июля, это воскресенье, многие города Днепропетровщины отмечали День металлурга. Естественно, этот профессиональный праздник коснулся и нашего города, поскольку основное подразделение комбината нашего является тоже приверженцем к этому профессиональному празднику. По-разному проводились эти праздники, но тем не менее наши команды по видам спорта принимали участие, посвященное Дню Металлурга во многих городах и в нашем городе в частности. Так вот, город Днепродзержинск, мы знаем, что это город металлургов, не случайно хозяева, естественно, заказали, и первая игра второго круга областного турнира по футболу на Кубок губернатора Днепропетровщины проходил именно в Днепродзержинск, куда команда «Крипто-желтые воеды выехала, как я уже сказал, на первую игру второго круга. Ну, естественно, хозяева не зря запланировали у себя честь профессионального праздника, чтобы принять команду, которая лидирует, в надежде, что они остановят, победят нашу команду и станут лидерами. Естественно, болельщики собрались для того, чтобы поддержать свою команду. Ну, болельщики были удовлетворены голами. Их было много, 6-3 счет закончился. Но только голы приятно было смотреть и и нашим. Но ну, а вот победа досталась команде Крипто. Таким образом, наши ребята доказали еще раз, что они сильнейшая в своей центральной зоне. То есть 6-3 и команда Крипта стала лидером единоличным в центральной зоне областного турнира. На втором месте команда Титан город Вольногорск 15 очков и команда Металлург на третьем месте имеет 10 очков. Ну, впереди еще игры, о которых мы вас будем информировать. А голы нашей команде забили следующие игроки. Капитан команды Виталий Василиненко провел два гола. Виктор Гишко два гола также провел ворота хозяев. По одному голу забили Артем Курченко и Евгений Кондратьев. И таким образом, еще раз повторяю, 6-3 уверенная победа команда Крипто, Крипто в областном турнире. Ну и заканчивая эту тему футбольную областного турнира, я сразу же хочу пригласить наших желтоводцев, поклонников футбола в эту субботу, в эту субботу на 18.00 на наш стадион, где команда Крипта принимает своего соперника, это уже второй круг, команду Локомотив город Пятихатки. В первом круге мы выезжали в Пятихатки и обыграли эту команду со счетом 4:1. 1 и вот в эту субботу, 18.00 на нашем стадионе, мы вновь встретимся с командой Локаутив в город Пятихатки, куда мы приглашаем всех любителей футбола, всех желтоводцев прийти, поддержать нашу команду и еще раз сказать по своим поддержкой поблагодарить Мещерякова Георгия Ленидовича за ее спонсорство и содержание этой команды. Второй город, город Вольногорск, также считается городом металлургов. Традиционно на протяжении многих-многих лет мы обменимся спортивными командами в честь профессиональных праздников. То есть День Металлурга команды по видам спорта едут наши в их город, где мы соревнуемся, а на День города, День Шахтера мы приглашаем команды Вольногорска, и они приезжают, и мы соревнуемся. Так вот, выехали на этот праздник команда ветеранов города Желтоводы. Ну, сразу же хочу огласить, кто же в команде ветеранов защищал честь нашего города. Это Юрий, капитан команды Юрий Гава, Анатолий Василиненко, Владимир Важенин, Василий Веселкин, Константин Чубачев, Станислав Назаренко, Михаил Бовченко, Виталий Кулиш, Сергей Никончук, Владимир Кармазин, Сергей Рапацкий и Сергей Булава. Вот эти ребята и защищали честь ветеранов нашего города. Игра в Вольногорске проходила первый там с большим преимуществом нашей команды. 2-0 мы повели. Но, к сожалению, во втором тайме вся инициатива перешла хозяевам. И со счетом 3-2 мы уступили, гостеприимно уступили команде «Титана» ветеранов. Теперь ответная встреча мы, естественно, будем проводить на День Шахтера, куда мы вас проинформируем и куда мы вас будем приглашать. Голы в нашей команде забили Юрий Гава и Сергей Рапацкий. Вот таковы результаты второй встречи нашей в этот день металлурга. Ну, естественно, в этот день прошли соревнования и наших металлургов. То есть на, спорте, на базе отдыха ГМЗ «Чайка» проходила организовано. То есть заводчане показали, они умеют не только хорошо работать, но умеют организовать и хорошо отдых. Проходили соревнования по многим видам спорта, по перетягиванию каната, волейбола, настольного тенниса, дарса. Приятно, что на рождение было шашлыки и пиво. То есть все было как раньше в народных играх. Люди отдохнули с удовольствием, естественно, и пришли с понедельника на рабочие места. Ну и украшением, естественно, этого праздника День Металлуров на базе Чайка было, конечно же, проведения соревнований по триатлону. Нужно сразу сказать, что организован он был Владимиром Викторовичем Николаевым, за что ему большое спасибо. И должен сразу же сказать, что секция триатлона наша с каждым днем набирает силу, так сказать, успешно выступая, не только на наших городских соревнованиях. И было бы, конечно, очень хорошо, если бы мы имели штатного тренера по триатлону и больше молодежи привлечь к этому замечательному виду спорта. Естественно, об этом нужно подумать Владимиру Викторовичу Николаеву. Возможно, он, так сказать, совместит тренерскую свою работу для того, чтобы в полной мере развить этот прекрасный вид спорта. На всего приняло участие в соревнованиях по триатлону 67 человек. Это представители были Украины, Молдавии, России. 14 городов представляли спортсмены. Среди мужчин первое место занял Андрей Глушенко, город Кировоград. На втором месте Дмитрий Пастух, город Александрия. И на третьем Дмитрий Агеев, город Донецк. Среди женщин была бесспорным лидером Ирина Гладкая, наша воспитанница, легкоатлетка. Проводилась также эстафета. Здесь самыми сильными оказались спортсмены спортивного клуба «Богатырь» город Кривой Рог. Впереди, уважаемые желтоводцы, у нас самый напряженный месяц, имеется в виду культурными, спортивными мероприятиями, потому что два основных праздника проводятся в этот э в этот месяц – это День независимости Украины и День города, и День шахтера. Естественно, к этому празднику мы будем готовить программы, как спортивные, так и другие э, мероприятия. Поэтому и канун учебного, начала учебного года, естественно, дети вернутся с лагерей отдыха тренера вернутся с отпусков, уже начнется подготовка к новому учебному году, набор в секции, о чем мы вас дальше будем информировать и приглашать. Поэтому я всех желтоводцев приглашаю принять участие в наших спортивных мероприятиях, подготовиться к этому празднику, чтобы мы достойно отметили наши праздники, с оптимизмом смотрели вперед, веря в в хорошее будущее. Ну а тот, кто не дает, кто мешает нам в жизни добиться хорошего будущего, естественно, нужно таких людей устранять, чтобы их меньше было на нашем пути. Поэтому здоровья вам, уважаемые желтоводцы, и приходите к нам в нашу зону отдыха. Мы всегда будем рады вас видеть, принять и обслужить. До встречи, уважаемые желтоводцы.